Эта земля сурова и прекрасна. Совсем как та, откуда пришел мой народ. Таурены всегда чтили мать-землю. Свободное кочевье по бескрайним равнинам далеко не худшая судьба, юный вождь. Возможно, Керн. Но мой народ заслуживает той земли, которую мог бы назвать своей. Вождь, приближается табун мародеров. Они скачут прямо на нас. Керн, коды перегружены и нуждаются в отдыхе. Может быть, тебе лучше остаться здесь и охранять караван, пока мы ищем оазис. Ха, нечего меня беречь. Может, я и стар, но уж никак не беспомощен. Хорошо. Хорошо. Сила и честь. Занимайте оборону! Локтар-Огар! Нас никто не остановит! Хозяин? Время убивать! Я вождь! Держите оборону! Защищайте Кодо! Хорошо. Тауренов не так просто застать врасплох. А? Свобу! Духи неспокойны. Локригар Ногал. Дабу. Куда пойдем? Я вождь. Да. Кентавры вернулись. Они атакуют. Локарош! Сила и честь. Сила и честь. Хорошо. Чего? Духи неспокойны. Мародеры вновь атакуют. Бой, друзья мои! Недостаточно места. Да. Никто не уйдет. Самолот Рока! А? Локригар Ногал. Пора за дело. Хорошо. Сила и честь. Дабу. Держите оборону! Защищайте Кодо! Сила и честь. Такай. Я вождь. Пора
за дело! Бог дорог! Сила и честь. Самолот Рока! Чего прикажешь? Держите оборону! Защищайте Кодо! Самолот Рока! Чего прикажешь? Пора за дело! Хорошо. Сила и честь. Бог дорог! Твой час пробил! Хорошо. Тромка, воин. Ты из клана Песни Войны, верно? Да, вождь. Адский Крик отправил наш отряд на поиски остальных. Но когда напали конелюды, мы разделились. Не волнуйся, мы найдем твой отряд. А пока выпей воды из источника. Духи этого места восстановят твои силы. Держите оборону! Защищайте Кодо! Сила и честь. Дабу. На нас напали! Бог дорог! Держите оборону! Защищайте Кодо! Хорошо. Сила и честь. Дабу. Никто не уйдет! Самолот Рока! Твой час пробил! Хорошо. Сила и честь. Хорошо. Сила и честь. Дабу. Дабу. Твой недостаточно час пробил! Хорошо.
сила и честь. Сила и честь. Дабу. Хорошо. Дабу. Хорошо. Сила и честь. А? Дабу. Локригар Ногал. Никто не уйдет. Держите оборону! Защищайте Кодо! Сила и честь. Да. Пора за дело. Хорошо. Никто не уйдет. Я вождь. Сила и честь. Духи неспокойны. Держите оборону! Защищайте Кодо! Время убивать! Окригар Ногал! Я вождь! Дабу! Сила и честь! Мой час пробил! Чего прикажешь? Пора за дело. О, хорош! Духи неспокойны. Дабу. Хорошо. Приветствую тебя, вождь. Мы к твоим услугам. Пора за дело. Я вождь. Держите оборону. Защищайте Кодо. А? Духи неспокойны. Сила и честь. Чем могу помочь? Нам нужно больше золота. Окригар Ногал. Духи неспокойны. За дело. Держите оборону! Защищайте Кодо! Говори, вождь! Окригар Ногал! Хорошо. Никто не уйдет! За молот Рока! О,
Хорош! Сила и честь. Хорошо. Я вождь. Выбирай, нам нужно больше золота. Духи неспокойны. Дабу. Сила и честь. Пора за дело. Только скажи. Окригар, держите оборону! Защищайте Кодо! Я вождь! Пора за дело! Хорошо. Сила и честь. Хорошо. Недостаточно места. Духи неспокойны. Локригар Ногал. Дабу. Сюда, сестрички. Давно мы не лакомились мясом чужеземцев. Не советую, дорогуши. Когда мои наездники прижмут вас к земле, вырваться вам не удастся. Сила и честь. Только скажи! Пора за дело. Держите оборону! Защищайте Кодо! Локригар нога! Вперед! Да. Локригар нога! Сила и честь. Дабу. Недостаточно места. Пора за дело. Хорошо. Сила и честь. Хорошо. Ну, наконец-то, оазис. Катапульты клана Песни Войны. Они могут нам пригодиться. Духи неспокойны. Держите оборону! Защищайте Кодо! На молот Рока! Вокарос! Твой час пробил! Никто не уйдет! Хорошо. Сила и честь. Пора за дело. Дабу. Хорошо. Я вождь. Сила и честь. Локригар Ногал. Духи неспокойны. Говори, вождь. Я вождь. Кригар нога! Держите оборону! Защищайте Кодо!
Пора за дело. На нас напали! Сила и честь. Хорошо. Духи неспокойны. Пора за дело. Не проблема. На нас напали! Я вождь. Только скажи. Локригар Ногал. Локригар Ногал. Держите оборону. Защищайте Кодо. И неспокойны. Что нужно? Пора за дело. Только скажи. Пора за дело. Окригар Ногал. Дабу. За молот Рока! Я вождь. Духи неспокойны. Дабу. Держите оборону! Защищайте Кодо! Духи неспокойны. Дабу. Хорошо. Локригар Ногал. Я вождь. Пора за дело. Сила и честь. Мулгор лежит как раз за этим ущельем. Но, боюсь, кентавры уничтожат караван раньше, чем он достигнет цели. Держите оборону! Защищайте Кодо! Локригар Ногал! Духи неспокойны! Локригар Ногал! Пора за дело! Духи неспокойны. Сила и честь. Дабу. Сила и честь. Я вождь. Хорошо. Я вождь. Духи неспокойны. Ну наконец-то оазис. Пора за дело. Держите оборону. Защищайте Кодо.
Дабу. Керн, караван не успеет пройти. Пусть гнев матери земли воздаст этим мерзавцам по заслугам. Больше они нас не побеспокоят. А ты, юный вождь, можешь продолжать свои поиски. Кто такой Оракул? Или что? В легендах говорится, что он видит нити судьбы такими, как их сплела Мать-Земля. Только он сможет показать тебе твою судьбу. Где мне его искать? Далеко на севере у мглистого подножия горы Хиджал находится пик каменного когтя. Там, в пещерах, ты найдешь Оракула. Отправляйся в путь. Я дам тебе лучших кодов. Спасибо, Керн. Я не забуду тебя. Иди с честью, юный вождь. Да хранит тебя Мать-Земля!